Дорогие зрители, сегодня мы листаем страницы добрых детских журналов прошлого столетия, веселые картинки, Мурзилка, Колобок и Костер. Детский журнал «Веселые картинки», год 1959. Ну-ка, дайте мне ответ. Шел дрова рубить бобер, нес с собой большой топор, изо всех старался сил, только дров не нарубил. Ну-ка, дайте мне ответ, почему удачи нет? Кот решил испечь пирог, притащил муки и мешок, сделал тесто, сунул в печь, а огонь забыл зажечь. Ну-ка, дайте мне ответ, вкусно будет или нет? Волк купил себе пиджак и надел его вот так. Ну-ка, дайте мне ответ, хорошо ли волк одет? Увидал цыпленок муху, прочь помчался, что есть духу. Вмиг забрался под насест, здесь она меня не съест. Ну-ка, дайте мне ответ, трус цыпленок или нет? Кто-то лыжи дал еноту, он собрался на охоту, но идти совсем не мог. Сделал шаг, свалился с ног. Ну-ка, дайте мне ответ, в чем тут дело, в чем секрет? Мишка в руки взял метелку, мел весь день, а все без толку. Ну-ка, дайте мне ответ, почему порядка нет? Стихотворение Сергея Михалкова «Прививка». На прививку 1 класс. Вы слыхали? Это нас. Я уколов не боюсь. Если надо, уколюсь. Ну, подумаешь, укол. Укололся и пошел. Это только трус боится на укол идти к врачу. Лично я при виде шприца улыбаюсь и шучу. Я вхожу одним из первых в медицинский кабинет. У меня стальные нервы или вовсе нервов нет. Если только кто бы знал бы, что билеты на футбол я охотно променял бы на добавочный укол. На прививку 1 класс. Вы слыхали? Это нас. Почему я встал у стенки? У меня дрожат коленки. Сказка о козле и зайке. Жили-были в лесу по соседству козел и заяц. Пришла зима, замело заячью избушку снегом по самую крышу. Выбрался зайчишка через трубу и стал свой домик откапывать. Идет мимо козел, спрашивает: «Ты что, сосед, делаешь?» А заяц смекнул и отвечает: «У меня в этом месте капуста припасена на всю зиму. Подержи, козел, мою лопату, а я к ежу сбегаю погреюсь». Взял козел лопату, а заяц за дерево спрятался, смотрит, что дальше будет. Думает козел: пока заяц обратно вернется, доберусь-ка я до капусты и полакомлюсь вдоволь. И давай копать, что было сил. Махал лопатой и откопал заячий домик. Вышел тут зайчишка из-за дерева и говорит: «Спасибо тебе, сосед, за помощь. Я и не знал, что ты такой добрый». Говорят, что сны лежат под щекой в подушке. Ночью дети мирно спят, но не спят игрушки. Детский журнал «Колобок», год 1975. Журнал издавался с пластинками. Стихотворение крымского поэта Владимира Натановича Орлова «Цветное молоко». Как-то летом в 1:30 Мише встретилась корова. Он задумался всерьез, постоял и произнес: «Вы цветы жуете летом, но однако же при этом мне цветного молока не давали вы пока». Удивляется корова: «Ну и что же здесь такого? Вам цветное молоко – это просто и легко. Принесу, даю вам слово». И пошла пастись корова. Может день, а может сутки. Ела только незабудки. Ела.
и сказала: плохо дело, ничего не помогло, молоко белым-бело. Да, корова промычала, нужно все начать сначала. И до вечера во вражке ела желтые ромашки. Ела и сказала: плохо дело, ничего не помогло, молоко белым-бело. Может, что-то здесь не так. Может, кушать красный мак. Красный мак она поела и сказала: плохо дело, ничего не помогло, молоко белым-бело. Ах, промолвила корова, я, наверное, нездорова. Не пойти ли мне к врачу? Я провериться хочу. Что ты, милая корова, ты у нас вполне здорова. Никуда ты не ходи, ты на Мишу погляди. Как у нашего Мишутки глазки, словно незабудки, золотистые кудряшки, словно в ополе ромашки, щечки, словно маков цвет, не Мишутка, а букет. Улыбается корова, в самом деле я здорова, мне приятно и легко. Я пошла по молоко. Стихотворение Мусы Джалиля «Родник». Под горою у болота, не смолкая ни на миг, день и ночь лопочет что-то разговорчивый родник. То ли песенку поет, то ли воду пить зовет, что как лед студена и сладка, как будто мед. И подъехал к роднику, ловко спрыгнул на ходу и склонился над волною всадник с саблей на боку. Рядом с ним к воде приник притомившийся старик, и ватага ребятишек подняла веселый крик. А родник тому и рад, дарит воду всем подряд, словно знает, что отдал ты, то твое, как говорят. Детский журнал «Мурзилка», год 1939. Март – это значит солнце в переулке, на карнизе длинные сосульки, и от них, сверкая, полетели звонкие и веселые капели, полетели вниз капели на пальто, на шапке, на шинели. Небо чисто-чисто и высоко. Солнце зажигает стекла окон, у стены, где самый солнцепек, выбежал кудрявый ручеек, а лучи-то очень горячи. И над парком кружатся грачи, сколько их, как радостно кричат, рады, что вернулись назад, что их гнезда, брошенные в зиму на деревьях, целы, невредимы, и бегут по улице трамвай, золотыми стеклами сверкая. Да, ребята, кончилась зима, нынче можно варежки снимать. Здравствуй, солнце, и тепло, и свет. Марту долгожданному привет. Голубые лягушки. Была весна, снег совсем почти стаял, и все канавки в лесу разлились в целые ручьи. В них громко кричали лягушки. Один мальчик подошел к канаве, лягушки сразу замолчали и бульк-бульк-бульк попрыгали в воду. Канава была широкая, мальчик не знал, как через нее перебраться. Он стоял и думал, из чего бы тут сделать мост. Понемногу из воды стали высовываться треугольные головы лягушек. Лягушки со страхом почеглазились на мальчика. Он стоял неподвижно, тогда они начали вылезать из воды. Вылезли и запели. Их пение нельзя было назвать очень красивым. Есть лягушки, которые звонко квакают, другие крякают, вроде уток, а эти только громко урчали, хрипели. Тур-лур-лур. Мальчик взглянул на них и выпучил глаза от удивления. Лягушки были голубые. До этого ему приходилось видеть много лягушек, но все они были обыкновенного лягушачьего цвета, серо-буро-коричневые или зеленые. Он даже держал одну зеленую дома в большой банке из-под варенья. Когда она квакала, она надувала у себя на шее два больших пузыря, а эти в канаве только горлышки раздували, и горлышки у них тоже были красивого светло-голубого цвета. Мальчик подумал, наверное, никто еще не видел голубых лягушек, это я первый открыл их.
Он живо поймал 3 лягушек, посадил их в кепку и побежал домой. Дома были гости. Мальчик вбежал в комнату и закричал: «Я принес голубых лягушек!» Все обернулись к нему и замолчали. Он взял и вытряхнул из кепки всех 3 лягушек прямо на стол. Раздался громкий хохот. Мальчик глянул на лягушек и раскрыл рот от удивления. Все 3 лягушки были не голубые, а обыкновенного лягушачьего цвета, серо-буро-коричневые. Все смеялись, но отец мальчика сказал: «Нечего смеяться над мальчишкой. Он ловил лягушек в то время, когда они урчали. Это обыкновенные травяные лягушки, лягушки-турлушки. Они некрасивы, но когда их освещает весеннее солнце и они поют, они очень хорошеют, становятся нежно-голубого цвета, и не всякий это видел». Журнал «Костер», год 1956. Единица или нуль. Мягчайший, как вата, характер у Нади. Со всеми ребятами дружит и ладит. Храбрец и трусишка, хитрец и простак. Ей всякий приятель. Сумейте-ка так. Утром Артем, энергичный парнишка, Наде сказал про любимую книжку: «Здорово, Надька, подполье, тюрьма». Надя в ответ: «Я в восторге сама». А вечером Наде сказала Галина об этой же книге: «И нудно, и длинно, такая тоска, дочитала едва». И Надя кивнула: «Да, ты права. Случилось, что Тата поссорилась с Лидой, и к Наде отправилась Лида с обидой. Ведь Татка во всем виновата одна». И Надя сказала: «Конечно, она». Но к Наде пришла за сочувствием Тата, и вышло, что Лида во всем виновата. Подружки к дружке с тех пор ни ногой, а Наденька дружит и с той, и с другой. Вот так и жила бы Надюша в покое, но тут происшествие вышло такое. Дразнил Поляков безответную Кочину, влепил Казаков Полякову пощечину. Полкласса вопила: «За дело, за дело!» «Нет, это не метод!» Полкласса гудела. Вопрос обсуждали на классном собрании: давать или нет Казакова взыскание. Кто за? 18. Кто против? 17. Одна лишь рука не решилась подняться. В смятении Надюша скосила глаза. Самсонова против, но Курочкин за. Направо, налево Надюша косится. Она б согласилась, но с кем согласиться? Закончив подсчет, удивился Олег. Ведь в классе у нас 36 человек, а я насчитал 35. Не годится. Товарищи, где же еще единица? И, глядя на Надю, ответил Артем: как видно, она оказалась нулем. Небылицы. Французская народная песенка. Послушайте-ка песенку о всяких небылицах. Ни капли правды тут не будет, чтоб не провалиться. Ай-да, ай-да, ай-да я, ай-да песенка моя. Проснулся я в вечерний час при утреннем тумане и вышел с плугом на плечах и с лошадью в кармане. Ай-да, айда, айда я, айда песенка моя. Дошел до голубых небес, топтал себе я руки, потом спахал дубовый лес, в котором жили щуки. Айда, айда, айда я, айда песенка моя. Смотрю, на яблоне растет малина и клубника. Ударил палкой по ветвям, посыпалась гвоздика. Айда, айда, айда я, айда песенка моя. Упала груша мне на грудь, вонзилась в нос, как пуля. Пришлось к хирургу завернуть, который делал стулья. Айда, айда, айда я, айда песенка моя. Я ухо вылечил свое, пришел домой усталый. Там кошка гладила белье и с петухом болтала. Айда, айда, айда я, айда песенка моя. Там утка мыла своего родного поросенка. Смотрели мухи на нее и хохотали звонко. Айда, айда, айда я, айда песенка моя. Одна из мух упала в клей, сломала поясницу. Я дал ей пару костылей и проводил в больницу. Айда, айда, айда я, айда песенка моя.